Ребята, скорее нажимайте на красную кнопочку подписаться и не забывайте нажать на колокольчик. И в этом мультике вы узнаете, как чудо-машинки заболели чихательной простудой. Ауч! Страна игрушек. Крушила, ты зачем это срезал? Такой цветок был красивый. Апчхи! Апчхи! Ничего не пойму. Апчхи! Это, наверное, выхлоп. А я тебе говорил, не нужно было срезать цветок. Подумаешь там. Апчхи! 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 Огурчик, останови меня! Что это происходит? Сам виноват. Я тебя предупреждал. Апчхи! Апчхи! Мне нужно срочно к Габи. Думаю, она мне точно поможет. Ну давай, Крушила, удачи тебе. Я поехал. Смельчак, ты только посмотри. Огурчик, и он почему-то без Крушилы. Ага. Неужели поссорились? Стойте, стойте! Мне нужно срочно вам кое-что сказать. Что, Огурчик? Что ты там хотел сказать? Только давай быстрее, а то мы спешим на гонки в Аксель-Сити. Тут такое случилось. Пщи! На всех машинах напала чихательная простуда. Пщи! Ой-ой-ой-ой! Чудо-машинки заболели? Неужели теперь гонки в Аксель-Сити отменяются? Смельчак, ты помнишь? У нас такое уже когда-то было, и нам помогла Габи. У нее есть волшебное масло. Нужно срочно ехать к ней. Да, Вспыш, поехали скорее к Габи. Щи! Ой, Огурчик, нужно торопиться. Щи! Эй, ребята, подождите меня. Щи! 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 Апчхи! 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 Вот, ребята, смотрите, с чего все началось. Крушила срезал вот этот цветок. И сразу началась эта простуда. Да, странно, конечно. Может, в этом цветке какая-то аллергическая пыльца? Апчхи! Апчхи! Друзья, но я раньше проезжал мимо этого места и ничего такого не замечал. Апчхи! Я еще очень близко подъезжал, чтобы понюхать эти цветочки. Апчхи! Ха-ха-ха! А у меня нету чехотки! Апчхи! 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 Ребята, кажется, я понял, в чем дело. Просто Крушила срезал цветок, которым нужно любоваться, а не срезать. Да-да-да, Вспыш прав. Только любоваться. Апчхи! Апчхи! Ой, и что же теперь делать? Апчхи! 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 Теперь эта простуда у нас навсегда. Апчхи! Апчхи! Крушила, тебе нужно все исправить и извиниться перед волшебным цветком, и он вырастет обратно. Апчхи! Нет, просить прощения это не для меня. Апчхи! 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 Ой-ой-ой! Ладно, апчхи! Апчхи! Сейчас попрошу прощения. Апчхи! Апчхи! Цветочек, прости меня, пожалуйста. Я был неправ, когда тебя срезал. Прости меня. О, ура! Ура! Я больше не чихаю! Да, Крушила, ты молодец! Ура! Ура! Я тоже больше не чихаю! Ну что, ребята, а теперь можно ехать на гонки в Аксель-Сити! Ура! Ура!